Ну, вы, кстати... Пожалуйста. Ну, это хорошее упражнение, конечно, потому что это большие кусочки текста. Но, ораторы, не забывайте, да, паузу делать. Угу. Ну, и у меня вопрос коротенький. Если у журналистов нет вопросов, то у меня коротенький журналист. Зачем Альберту Гору нужно было делать? Это просто ошибка его как не эксперта или это сознательная кампания, которую он развернул? Существует точка зрения, что... Семен, подождите, я переведу вопрос. So, what Albert Gore did this project, if there is such point that maybe he made mistakes in his researches? Существует такая точка зрения, что этим фильмом бывший вице-президент Альберт Гор, бывший вице-президент Соединенных Штатов Америки, запустил некую волну, некий тренд в науке экологии, в науке о заботе об окружающей среде, которые некоторые ученые интерпретировали так, что поскольку на планете повышается температура из-за выбросов промышленного углерода в атмосферу, нужно закрывать множественные предприятия, которые выбрасывают этот углерод, что впоследствии скажется на экономиках стран, которые не входят в категорию развитых стран, развивающиеся страны и страны так называемого третьего мира, чтобы чтобы увеличилась разница между развитыми странами и странами, которые не такие богатые и успешные, There is such point of view that this film, which was made by ex-vice-president of USA Albert Gore, to create such trend in ecology about care of our environment, that some scientists who consider that climate changes which we can see today, they happen due to rise of temperature. And this rise of temperature is because of emission of carbon dioxide in our atmosphere. And because of these harmful emissions, some industries should be closed to protect our environment. And it means that these people just want to decrease the difference between developing countries and developed countries in our world. Can I ask some questions now? Is it the Q&A section? Один из наших журналистов хочет задать вопрос. Да, пожалуйста. I'd like to ask the current speaker, again, in addition to the question that was asked before, it is an increasing trend, this divide in view on the global pollution. And you said it was developed countries against undeveloped countries. And it seems like a very common thing that the statistics and the research is coming from the Russia's point of view. And I believe that Russia has an increasing stake in the resources, natural resources, and oil and fracking. The country is basically the biggest profitable source. And the question is, do you think it's just it's maybe that the Russia depends on the resources that produce or lead to global pollution? В дополнение к предыдущему вопросу о тенденции, о
состояние нашего мира. Как вы уже сказали, это как некая борьба между развивающими странами и развитыми странами. Но, как мы все знаем, если мы будем говорить о России, в России много ресурсов, таких как нефть, газ. И Россия, по сути, это одна из самых больших стран в мире. Вы действительно считаете, что Россия так сильно зависит от этих ресурсов, которые загрязняют нашу планету? Конечно, наша страна, Россия, зависит от этих самых ресурсов, которые вы сказали, которые загрязняют нашу атмосферу. Ну, как и все страны в мире, потому что мы живем на одной планете и все взаимосвязаны. Ну, я так понял, вы хотите сказать, что именно Россия является тем единственным или одним из единственных государств, которые пытаются бороться с этой проблемой. Вынужден с вами не согласиться, или я не так понял ваш вопрос? Можно уточнить, пожалуйста, вопрос? Can you ask the question again, just the last part of the Right, question? I'll about make a short Russia? summary. I spoke about the difference in view on the global pollution in different countries, and mostly Russia. Russia has a stake in development of all the natural gases, oil, that sphere is directly linked to the pollution in the algosphere and just in the researchers worldwide. The question is, do you think exactly because of that because of Russia has so much in it, that Russian scientists make the claims that the pollution isn't real? Не выдавайте себя, Елена. Как мы уже говорили, Россия – это страна, где находится большое количество ресурсов. И вы считаете, что только из-за этих ресурсов Россия загрязнена? Как сильно? Ну, я так понимаю, они чуть-чуть знают, да, английский язык и Лена. Вы как-то поняли, да, для себя сформулировали? Так, я все потеряла свою мысль. Ну, я хотела сказать, что не только... Да, в России проводится множество исследований по поводу глобального потепления, и наши ученые доказали тот факт, что в мире происходит не потепление, а наоборот похолодание климата, понижение температуры происходит в мире. Но я не уверена, что это связано... Возможно, есть какая-то связь с тем, что в России существует большое количество производства, промышленности. И, конечно же, я думаю, все обеспокоены нашей окружающей средой и какое влияние наша страна оказывает на окружающую среду. Мы все живем в этой стране и в мире, и мы хотим заботиться о нашем мире. Но я думаю, исследования проводят все, независимо от количества ресурсов на их земле. Это не зависит от этого. Все страны проводят такие исследования. Russia is a country which also makes different researches on harmful emissions, but I don't think that the big amount of these emissions is the cause of global warming. Otherwise, we can see that today we have a tendency of global cold, and
It's how I've already said, many big number of factories which how different people say that they pollute our atmosphere. It's not the reason of global warming, and these researchers on climate changes, we can see them not only in Russia, where there are lots of industries, but also in other countries which are not so developed. У нас есть тут, да, мнение иностранного эксперта. Now we have opinion of our foreign experts. Yeah, thank you. I have something to add to my colleagues from the other side. Let's talk about facts. So the one fact is that this is just an example of a place that is melting down. This is the tip of a Baffin Island on one of the islands in the high Canadian Arctic. And they used to have this thick, solid ice that they were used to fish, to live on. And right now they have this type of an ice cream ice, which is not blue anymore. It's blue, but different blue, you know. And they are actually attacked by a lot of narwhals in this region, which is kind of, they are waiting for the ice to melt even more so they can catch the flounder on the other side of this ice. So this island is melting down, it's disappearing, and this is catastrophic because hundreds of thousands of people depend on this territory. There are fishing there, and this is important. And the other example of melting down is, I think we all know about that, is Greenland. Greenland in only past 5 years melt down on 9 kilometers thickness of ice throughout all the lower Greenland. And this is actually hundreds of cubic kilometers of ice, which is now in the sea. And ice not only melted down, but it actually changed color. And we all know that ice, it's darker right now. And once ice cannot reflect back the light, it started to melt down, and all this frozen permafrost, it thaws into the sea again, and methane, which was contained in it, started releasing. And this is very harmful because we all know that methane is worse than CO2 in 23 times. If we don't take immediate action, it will be only worse. Я бы хотела перейти к фактам. Давайте поговорим о острове, остров Баффин. И именно на этом острове можем заметить, это будет ярким примером того, как тают ледники. И таяние этих ледников, происходит не только таяние ледников, но они также меняют свой цвет. И сейчас ледник совершенно не голубого цвета, как это было, например, несколько лет назад. Таяние ледников – это процесс, который также является причиной того, что повышается уровень океанов, потому что эта вода, естественно, стекает в океаны и моря. И это действительно катастрофа, потому что многие люди, они зависят от... Многие люди, которые живут на этом острове, они зависят от животного мира, который обитает в морях и океанах. Другой пример – это Гренландия. Последние 5 лет мы можем видеть ситуацию, то, что ледники тают, и таяние этих ледников, таяние ледников происходит моментально, и тает сотни километров. И, естественно, вся эта вода тоже стекает в моря и океаны.
И, как я уже заметила, ледники меняют цвет, они темнее. И все мы знаем, что восстановить цвет они уже не могут. Также хочу заметить о том, что тает вечная мерзлота, и в итоге происходит выброс метана в атмосферу. Очень важный факт – это то, что метан, он намного опаснее и хуже для окружающей среды, чем углекислый газ, а именно он хуже им в 23 раза. И, естественно, зная все эти цифры, эти факты, мы должны предпринимать действия, мы должны бороться с этими катаклизмами. Хорошо, спасибо. Давайте сменим переводчика. Ну, какие-то вот комментарии из зала, вот, мнения иностранных гостей наших, вот, журналистов появилось? Я вот вижу руку. Do you have any comments? Yes, we've heard two positions, two opinions, and I want to ask a question. If the Russian side said that pollution isn't cause of global warming, yes, and the emission of CO2 isn't cause of global warming, but it's a fact that the temperature changes and the climate changes also. So what's the reason if it is not CO2 emission and pollution?